now a wood chopping time quick tip. Hello, fellow wood chopperoos. The Big Chopperoo and Safety Dan here. Hey. And today's quick tip, I'm going to show you my prototype mini workbench. As a professional furniture maker and a licensed contractor, I find myself out on job sites all the time. And, like any good carpenter, I need a good set of sawhorses to work on. Now, you're probably thinking for sawhorses, these are too short. But for a saw bench, it's actually ergonomically correct for my height and size. The height of the saw bench should be about 1 inch shorter than the height of my knee. That extra inch gives me the room I need to put a board underneath my knee when I saw. Now, if the bench is too tall, it's bad on my hip. If it's too low, well, then it's bad on my back. Now, both of these saw benches are exactly the same height, making it great for if I got to put a large piece of plywood on it to cut it. But they also have another really cool feature. They stack and lock on top of each other, giving me a little mini workbench. Good size for the workbench is with your arms straight and your wrist bent, your palms should just come to the top of it. Not only do I now have a workbench, but by stacking them together, it actually gives me an extra shelf to store my tools on. Now, granted, it's not the biggest and widest bench, but out on a job site, it's better than nothing. However, no bench is complete without a vise. So tune in next week when I add not one, but two easy and cheap vices. Did I hear you say you're going to add vice to a bench? Yeah. I'd never take any advice from you. Well, if you like what you saw today, subscribe to us on YouTube. Or you can join us at Facebook. And don't forget about the blog. Well, there's one more thing left for me to do. Chad, I think it's time for you to dance. Oh, yeah. So here is my tiny workbench, and I built this out of 1 2x4, and it's for the summer's woodworking contest. The bench has a clamping system. This piece swivels and has two of these. And with these wedges, you can lock pieces in it. And it's a small bench. So it can sit on any table and it can clamp down and it'll be nice and stable. I'll show you how I made it.
My workbench is just about complete, and I have these four pieces left over. They were from the legs. And what I'm going to do with those is make a small clamping system for the tabletop. So I really like the way this thing turned out. It's a nice solid bench with a clean, smooth top. It is also easy to hook different kind of clamps to it, as well as my clamping system. So I'm sure I'll find a lot of uses for this workbench in my shop and other parts of the house. So it can even clamp to the kitchen table. So thanks for watching, and I can't wait to see what others come up with to build the project with one 2x4. Even though I have a couple of workbenches that I've made for myself, sometimes depending on the project, maybe it's big or weird shaped or something, sometimes I end up working on the ground. And apparently that bothers you guys a lot. I get comments all the time that I need to get a pair of sawhorses. So I actually have some sawhorses, but I've never been a huge fan. Traditional wood sawhorses are really big and heavy and cumbersome and kind of get in the way all the time. Plastic folding sawhorses are inexpensive and easy to store, but in my experience, they're not very durable. They definitely don't pass the kick test. Raise your hand if you've ever accidentally kicked the corner of a sawhorse and knocked everything to the ground. Yeah. More than once. Recently, my husband and I have started building our new house and attached workshop. Super exciting. But there are definitely times that we need sawhorses in order to set big beams or long lengths of lumber or something. I decided there's gotta be a better way. So I finally designed some super sturdy, but foldable and portable sawhorses. That will pass the kick test, I promise. This is a pretty simple project that requires only a circular saw and power drill. It's something even a beginner could tackle in a single afternoon. Whenever I'm using my circular saw, I like to grab a piece of foam insulation. The foam supports the material I'm cutting, allowing my blade to go all the way through and not worrying about damaging the surface underneath. I started by marking the lengths I needed to cut out of my 2x6 and 2x4 boards. I then adjusted the depth of my saw blade a little past the thickness of the material I was cutting. You want about 2 saw teeth sticking through the bottom. For all my components that needed to be cut square or at 90 degrees, I held a speed square against the plate of my circular saw to make sure I was getting nice square cuts. Some people with a really steady hand don't need a square and they can just freehand these cuts. I find it much easier to control the saw when I have a straight edge or something to run the saw against. To make the legs of the sawhorse splay out slightly, they needed to be cut at an angle. I adjusted the blade angle of my circular saw to 15 degrees. Next, using the speed square again, I cut my first sawhorse leg. I angled both ends of the leg in the same direction, creating a really long parallelogram. I then used that first leg to mark the exact length of the other 3 legs.
Now that the legs were cut, in order to accommodate the hinges, I needed to remove a small triangular section from each point of the top of each leg. I set my blade to 45 degrees and then used a scrap piece of 2x4 as a support while I made a cut about half an inch from the top edge. One mistake I see a lot of DIYers make is not pre-drilling their wood before they drive screws. I highly recommend picking up a kit that has different drill bit sizes as well as different size and shape drivers. The hinges that I used are kind of unique but not hard to find. I used non-mortise heavy-duty door hinges. Non-mortise means you can attach them flush between two pieces of material without having to cut a groove or mortise into one of them. Unlike most hinges, the sides nest into each other, creating an overall thickness that's only about an eighth of an inch. I pre-drilled and attached a hinge to each leg flush to the top edge. I wanted to beef up the strength of my sawhorses, so I made an optional upgrade and bought 1¼-inch long screws to attach the hinges. The screws that come with the hinges are only about 3/4 inch long, which is fine, but the longer screw length will give me more stability. Next, it was time to attach the legs to the piece that goes under the top plate, which I'm going to call the runner. I measured the holes in my hinges and then transferred those markings so I could pre-drill into the runner. I recruited my husband to lend an extra set of hands, which definitely made attaching the legs easier, but you could do it yourself as well. If I was working by myself, I probably would have slid the sawhorse close to a wall and then leaned the legs up against the wall for support. You can see in this shot I'm using two different tools. One is a cordless drill and one is called an impact driver. It's kind of like a drill, but as the name suggests, it has a little bit more guts and is better for driving screws and things like that. I highly recommend investing in an impact driver if you're going to build a lot of DIY projects. But if you don't have one, don't worry. A simple power drill will work just fine. Once all four legs were attached, we stood the sawhorse assembly upright. We made sure all four legs were sitting flush at that 15-degree angle, and then we moved to the cross supports. I marked the center of the inside edge of each leg about halfway up. I measured from the ground up to make sure that my markings were on the same horizontal plane on all four legs. I then opened up the sawhorse legs and laid it flat. I added glue and placed the first cross support between two legs. Don't worry if you're not catching all the exact measurements. I'm sharing the building plans for free on my website. Find a link in the description box below. I pre-drilled and secured it in place using 3-inch screws. Next, I attached the second cross support to the other two legs. Liking what you see? Make sure you tag that thumbs up button. In order for the sawhorse to fold properly, I needed the cross supports to be staggered 3.5 inches so they wouldn't bump into each other. I secured the second support using glue and more 3-inch screws, and then I turned my attention to the top plate. I applied glue to the top edge of the runner and then lowered the top plate in place. I measured to make sure that I had an equal 1.5-inch overhang on either end. I then pre-drilled through the center of the top plate and into the runner. I drove 4 3-inch screws holding the pieces together. With these screws, I made sure to countersink them below the surface of the wood a little bit to prevent any problems with material sitting on top. At this point, the sawhorse was more or less assembled, but it still needed a folding arm to lock everything in place. I decided to use 2x2s. I measured and made a mark 1 inch from the end of either arm. I then clamped the folding arms in place perpendicular on top of the upper cross support. Using a 1/4-inch drill bit, I drilled through the folding arm and into the legs. I then switched to a 3/8-inch drill bit and drilled straight down through the folding arm and into the top cross support. I marked the width of the legs onto the 2x2 and then cut them down to length. In order for the locking arm to swing freely, I enlarged the first hole to 5/16 inch, which is just barely bigger than the 1/4-inch I had previously used. Next, I added a 3/8-inch dowel to the cross support that would work as a pin holding the locking arm in place. I added some wood glue to the hole and to the dowel, and then a quick little tip that I like to do is adding a few drops of a quick-setting CA glue. The CA glue holds your pieces in place almost like a clamp while the wood glue has time to cure. While everything dried, it was time to add the locking arms. To attach the locking arm to the leg, I used a 5-inch long 1/4-inch lag screw. I made sure to place a washer on either side of the hole through the 2x2.
I used my drill and a socket attachment to drive the legs into the leg. I double-checked to make sure that the locking arm wasn't so tight that it couldn't pivot. To help me out, my husband grabbed a handsaw and trimmed the dowels about an inch and a half from the top of the cross support. If this is the first time you've watched a pneumatic static video, I want to say welcome. I'm glad you're here. Take a second to make sure you hit that subscribe button and bell down below. That way you'll never miss one of my DIY projects. A totally optional but helpful step is to use a sander or even some sandpaper to round over the top edge of the dowel. The slightly rounded edges will make it easier to insert into the hole of the locking arm. The very last step was to add a gate latch, which will hold the sawhorse together when it's not in use. О, у меня появился звук. Привет всем. Я перестал быть организатором, организатором, стал соорганизатором. А сейчас кто-то придет, кому мы отдадим тоже суперорганизаторские права. Доброе утро всем. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Микрофон включил, у нас осталась минута. Привет, привет. СССР, вот это все клево. Так, про что мы сегодня? Мы сегодня по поводу много пилить. А, хорошо. Вот, 9:00, что-то ровно. Все четко, у меня в моих часах все правильно было. Значит, сегодняшний день посвящен некоему девайсу, который, возможно, поможет вам работать на своей локации. Это прототип девайса, потому что как бы реально сделать крутой функциональный девайс самостоятельно с теми инструментами, какие мы отправляли в коробках, тяжело. Плюс есть проблема 90 градусов, это запиливание торцов на ровный угол. Но некоторые справились на очень интересно с этим, прям очень качественно. Вот, есть большой шанс. Слишком качественно. Есть большой шанс, что те, кто сделали в первом задании запилы идеально ровно, возможно, на торцовочных станках либо на каких-то электростанках, смогут выполнить. ЧПУ? С ЧПУ. То есть, знаете, что такое ЧПУ? Если знаете, плюсики в чат, пожалуйста. Там есть слово «числовой». В общем, попробуем собрать из досок, какие у нас остались. Девайс, который поможет работать дома. Либо в мастерской. Либо прототип. Давайте, значит, интро. Кахут у кого-нибудь есть? Включайте Кахут. Кахут. Йоу-йоу. Кахут. Что делать-то надо? Что это такое? Ну, ты заходи по вот этому никуда. Куда? Коду, вот видишь, 7.1.1. Ты в интернет заходить надо, что ли? Можешь на сайт зайти. Тут написано все. Что-то не читать мне. Я не понимаю, как это, что это такое? Я могу перевести на русский язык, хорошо. Кто-нибудь понимает? Я видел, что в начале лагеря было сказано, что Кахут в пакете все устанавливают. О, видишь, уже человек подключился. Нормально. Давайте минуту 30 подожду. Подожди, а потом... я запутался. Кахут. Витя подключился. Все, мне видеоигра?
Видеоигра. Ты, наверное, не туда куда-то зашел. Не туда? Play? Подожди, я чайник включу свой, у меня чайник, таймер чайник я вот включу, 15 минут поставлю. Нам за 15 минут нужно успеть сыграть в Кахут, немного ответить на вопросы в чат, и потом по вопросам пройдемся. А, я еще хотел показать, как я проектировал табуретку. Посмотрим. Никнейм. Я, если что, я 0Т здесь, 0Т, но я участвовать не буду, потому что писал вопрос я сам. А можно я попрошу в чат кое-что написать? Давай. Чуваки, ребята, напишите, пожалуйста, в ты чате. Ты с наушниками, что ли, сидишь? Я в наушниках. Сними наушники. Я специально выключил свой звук, чтобы не было эхо. Но нет, я слушаю, через твой компьютер, что говорят. Игорь, ты не выключил звук. Пожалуйста. Видите, говорят, что ты не выключил звук. Я не буду включать. Одень себе наушники сам. Найди и одень. Друзья, напишите, пожалуйста, в чате, откуда вы узнали о программе Maker Camp. Нам очень важно понять это. Вот в чате напишите, откуда вы и ваши родители узнали об этой программе и записали в нее. Нифига уже, 19 игроков. Я не ожидал, что будет так много. Так, сейчас прошло 3 минуты. Давайте, ладно, вот еще 50 секунд. У меня в таймере 13:40. Сейчас. И стартанем. Каждый вопрос по 20 секунд. В шапке текст вопроса. Максимально быстро просто смотрите на текст и пытайтесь ответить. Все вопросы текстовые, поэтому там ничего сложного не должно быть. У нас два Виктора. Так бывает, я знаю. Что случилось-то? И все записывают. Пятнадцать секунд, 22 игрока, нормально. Кому-то может показаться, конечно, не смешным, кому-то смешным. Все, 13-0, погнали. Вопрос-то где? В шапке вверху смотрю. Неокер. Что есть буква Н? Подсказывай только никому. Слышу. Я случайно нажалась. Можно ответить по-другому? Нет, там нельзя. Что такое? Я не умею вообще эту программу кодить. Ты что? Неправильно. Нормально, нормально. Хорошо, молодцы. Неока, что есть буква И? D-Y-S-C-O. Скажи, мне надо смотреть на твой экран и выбирать какой-то цвет, скорее, из того, что я вижу у тебя на экране. Ты что, никогда не делал? Ты учитель в школе, как ты им можешь? У меня только эти, цветные. Вот выбирай цвет. Да ладно, все, никому мне не интересно стало. Все понятно с вами. Вы отгадали мою загадку. Что есть? О! Я думал, хоть кто-нибудь скажет отвертка. Ты можешь ответить то, что я тебя прошу? Что? Вдруг это неправильно? Вдруг это мой шестой, оптимальный? Хорошо, каверзный вопрос. Витя, хватит опережать всех. Остановись. Что, есть буква К? Это предпоследняя буква. Опять неправильно. Да, Даш, мы сегодня в одном доме. Ну, не рядом, мы между нами 5 метров и собака. Последний. Эр, какие варианты-то? Так, рубанок. Я завтра тебе могу вот такой рубанок привезти. Хорошо, проблема в том... Ну, не проблема, ладно, потом расскажу. Рашпель пусть будет. Видно собаку мою, которая у меня в гостях? Она не моя, она его.
Ну, в целом, кстати, мы ошиблись. 13 человек решение написали. Нормально. На самом деле, правильные работы. И всем спасибо. Я отключаю. А, может, смотри, статистику что-то у нас. Ну, кто тут? Кири. Третье место. Браво. Даниил. Второе место. Виктор Абышев, первое место. Давай. Акэшер. Вадимка, нифига себе. Я думал, Виктор Абышев. Спасибо всем. Молодцы, кто ответили правильно. А зачем и для чего данный как бы кахут был? Сегодняшняя история посвящена как бы созданию реально функционального изделия. Попытке создания функционального изделия. Большую часть времени в разработке изделия занимает на самом деле его проектирование, черчение и разработка изначальных документов, на базе которых можно построить изделие как бы хорошего качества. К мейкерству, в моем понимании, это как бы достаточно косвенно относится. Мейкеры больше творцы, но на базе тех творений, которые они создают, кто-то, кто занимается разработкой изделий для предприятий, может сделать крутое изделие потом, которое будет продаваться. Как бы мое понимание именно такое. Но термины из НИОКРа, связанные с научно-исследовательскими опытно-конструкторскими работами, держать в голове как бы стоит. Я держу все время, потому что как бы, когда я думаю, как что сделать, я пытаюсь первичную историю отработать исследования, как бы контента по теме задания, потом типа попробовать найти примеры, потом попробовать запилить что-то, потом вернуться к первому этапу, поменять его и так далее и тому подобное. За границей данный этап называется R&D, Research and Design. У обоих методов есть куча разных схем, куча разных как бы элементов, которые позволяют упростить и улучшить. На больших предприятиях это там серьезные отделы сидят, которые занимаются этим. Мы как бы рассматриваем эту историю в стартовом этапе и как бы вот держим в голове, что это важно, но как бы трогаем это немножечко совсем. Сейчас покажу вам картинку того, как я проектировал. Допустим, давай табурет покажу. Чтобы вы поняли, что время проектировки изделия, оно может быть гораздо больше, чем запиловка изделия. Запиловка? Да, такое слово я волшебное придумал. Ничего не понятно. Не понятно? А, нет, смотри, у меня не получается показать скетчарт. Так, я все разучу. Я как бы разрабатываю изделие вот загрузилось, в программке под названием SketchUp. Программа позволяет моделировать трехмерные объекты достаточно быстро и просто. Кстати говоря, вот у нас есть один парень, который застрял в Калининграде, и он все фигачит в SketchUp. И более того, снимает фильмы о том, как он фигачит в SketchUp все эти задания. Вот, в общем, как бы это процесс разработки. То есть я собрал как бы пакет деревяшек, которые есть в комплекте, начал продумывать, как лучше собирать их, и продумал историю с раскладывающейся историей. Чем это хорошо? Тем, что тебе не нужно заново рисовать каждый из элементов. Ты можешь копипастом вставить и двинуть в нужное место. Вот разрабатывая второе задание, я отрисовал, не знаю, вариантов 20. Ручную ничего не пилил. По скорости как бы разработки, наверное, быстрее, чем если бы пилил вживую. Но я изначально понимаю, как что крепится к чему. И это немного упрощает как бы проектировочную историю с точки зрения CAD-системы. Это вот, типа компьютерные программы для моделирования 3D-трехмерных объектов. Рисовать чертеж с нуля каждый было бы достаточно трудоемко. В программе, понимая, как что крепится, вот здесь, допустим, да, я креплю на гвозди. Там верхнюю часть на гвозди я хочу крепить, а нижнюю часть я хочу крепить на саморезе. Моя гипотеза была такая, что если я кладу сверху, то как бы доска не нужно было крепить очень крепко, поэтому гвозди на саморезе, мы понимаем, крепче крепится. В общем, познакомил, как бы, хорошие инструменты и имеют право жить, думать об использовании их в рамках решения своих задач нужно.
Тинкеркад самый простой, скетчат, может быть, средненький, фьюжн, ну, как бы средненький, но крутой. У каждого есть свои плюсы, у каждого есть свои минусы. И теперь второй вопрос у меня для чья-то. Это включу трансляцию? Нет. Покажи. Внизу кнопочка. Нет, у меня включен. Ты только что я делал. Попробуй еще раз. Нет, у меня демонстрации. Так, в общем, вопрос в чат следующий. В начале смены у нас был небольшой разговор с организаторами о том, что такое мейкерство для вас. И в результате этого разговора появилась тема, посвященная приготовке еды. И возник вопрос. Вопрос такой. Самостоятельно сделать суп, является ли это мейкерством или нет? Тот, кто считает, что сделать суп самостоятельно дома – это мейкерство, пишите «да». Тот, кто считает, что нет, пишите «нет». Чаще. Это не провокационный вопрос, просто как бы вопрос такой. Что у тебя? Запустилась трансляция экрана наконец? Хорошо. Нет, есть. Отлично. Много нет. Если чертежи не открываются, смотря что ты имеешь под этим. Если трехмерные чертежи не открываются, возможно, и телефон не откроется, только с компьютера откроется. По презентации там это все, что? Ну ладно, все, с вопросом все. А теперь вот такая штука. Для тех, кто сказал «да», есть каверзный намек. Вот, если ты нашел рецепт в интернете, мейкерство или нет, или если ты купил продукты по взятому рецепту из списка, который ты не сам делал, мейкерство, как бы отвечать не нужно, просто рассуждай. Сделал все по нужной инструкции, тебе дали инструкцию, и ты по ней сделал суп. Будет ли это мейкерство считаться? Я не знаю. Подумай, что ли. А теперь для тех, кто нет. В общем, тот, кто ответил «нет». А если делает суп, ты придумал рецепт сам. Ты просто захотел суп и стал использовать продукт, который есть дома. Не ходил в магазин, открыл холодильник и начал думать: «О, каша из топора, сейчас я хочу кашу». При этом гречки нету. И где тут мейкерство, где тут не мейкерство. Тут вот очень тяжело понять, что такое мейкерство, что такое нет. Очень тяжело. У каждого может своя быть трактовка по поводу мейкерства. У одного человека одна, у другого другая. И конфликтовать из этого не вижу смысла. Для меня наиболее важный момент, связанный с мейкерством, заключается в следующем. Чтобы изначальная, первичная мысль о том, что ты хочешь сделать, появилось в голове того, кто это делает. То есть мы сейчас на первом этапе смены работаем в модели, что мы даем вам задания, и вы эти задания выполняете. Если вы в процессе выполнения задания придумываете свое решение, свой чертеж, свой метод реализации чего-то, для меня это сверхвысокий уровень мейкерства. Самый крутой уровень – это когда вы еще и сами задание придумали для себя, что вы хотите сделать. Более слабые – это когда вы пользуетесь чертежами или инструкциями, которые как бы лежат в интернете. Это моя трактовка, она может быть для кого-то неподходящей, но как бы в моем понимании вот это так.
Это как бы интро про то, что такое Мейкерс для аффилиатов. Игорь, у тебя есть такая интроктовка? Мейкерс. Я считаю, что даже если ты никогда не готовишь и начинаешь делать суп по инструкции, очень подробный и очень такой, может быть, супер понятный, совсем для нулевого уровня, для тебя это адский стресс, ты все равно ищешь эти продукты и не понимаешь, в чем разница между подсолнечным льняным маслом, и это будет мейкерство. Ну, для меня это большой квест, я считаю, что да. Вот, то есть здесь зависит от того, как бы, кто оценивает это. Говорят, эхо очень сильное. Конечно, я сказал, вы не наушники, включим звук на том компьютере. Я сказал, нет. Я оставил звук, значит, будет эхо у всех. Ну, у нас будет два микрофона, они будут между собой друг друга слышать, дублировать. Вынь свои наушники, включи звук у себя. Включи. Включи. Так должно быть лучше. Максимальный звук сделал? Нет, так не будет работать. Так, сейчас попробуем со звуком. Так, по поводу интро все вроде рассказал. Теперь про задание и по поводу того, что там у кого грузится с презентациями и не презентациями. Есть, значит, в задании ссылки на презентации в Гугле. И там есть документ. Могу сейчас продублировать. В чат, например. Зачем дублировать, если в листах есть ссылки, на которые придут эти документы? Просто был вопрос, связанный с тем, что у кого-то что-то не грузится. У кого-нибудь грузится что-то? Если у кого-то что-то не грузится, напишите, пожалуйста, в чат и только с подробностями, что именно не грузится. Смотри, у всех все работает. Хорошо. В общем, глобально, если есть вопросы, связанные с этим, задавайте. Мои решения, они очень простые. Оцените свои силы. Начните с того, чтобы запилить самый простой элемент. Попробуйте начертить эскиз или технический рисунок изделия, которое вы хотите сделать, если хотите делать свое что-то. Попробуйте посмотреть предложенный вариант мной. Посмотрите в интернете и поищите на сайтах. Кто-то начал пользоваться инструментом под названием Interest. Не грузит презентация по верстаку. Так, сейчас проверим. Интересно, кто-то начал пользоваться? У меня большая коллекция интересов, потому что у меня много интересов. Ну, да. Я вот открылся инструкция к козлам. У меня тоже открывается, так что все нормально. И стол верстак у меня открылся. Миш, это что-то, видимо, у тебя с компьютером или браузером, потому что у нас все открывается, все видно. У Саши то же самое. Егор использует Pinterest. Отлично. Ну, мало как бы. Я как бы могу показать свой Pinterest. Там, конечно, может, кому-то будет интересно. Если хотите, могу показать. Саша использует Pinterest. И Дарья. Значит, для ящика самый необходимый инструмент. Посмотрите, пожалуйста, внимательно. Вот он. Если у вас нет такого инструмента, у вас сегодня не получится собрать ваше изделие. Кто знает, как это называется? Смотрите. Никто не знает. Федь. Что, никто не соберет ящик? Я не знаю, это, по-моему, какая-то открывашка для консерв. Открывашка для консерв? Да. Кока-колу открывать вот так, да? Ручная дрель.
Нету у меня. Не повторяйте. Ручная дрель. Значит, это инструмент называется клаворот, да? Да. Это то, что было еще до нормальной ручной дрели. Сюда зажимается сверло, и вы вот таким вот образом сверлите. Я вчера это пытался использовать, когда делал кайт. Очень жестокий инструмент. Наверное, у вас все-таки получится без него сделать сегодня верстак. Я очень на это надеюсь. Федя очень любит ручные инструменты все. Он прям фанат. Если что, можно сделать не шуруповертом, а дрелью ручной. Он всегда делает ручной дрелью. И всегда пропагандирует это максимально. По поводу материалов. Сегодня можно использовать все материалы, которые были до этого в других коробках. Вы можете использовать материал, который находите у себя в ресайкл мусоре, если хотите покопаться в нем. Я буду копаться в своем мусоре. Можно сходить где-то найти что-то еще. Можно использовать рейки, оставшиеся с первого дня. Поэтому сегодня пытаемся отработать все материалы, которые остались, которые были у вас до текущего момента. Да, можно выходить, можно начать работать. Все, рассказали все? Или что-то сказать хочешь? Я Pinterest хочу сказать. Pinterest. Вот у меня отдельная есть доска, посвященная MakerCamp. Есть собрана куча разных решений по заданиям, которые есть в MakerCamp. Большинство всех изделий уже кто-то создал. И интересно не просто заново создавать, ну, для меня интересно, те изделия, которые уже были созданы, а создавать такие, которые еще не создавали. Улучшать что-то, как бы, интегрировать. Допустим, вот я сегодня спал и придумал вариант о том, как я буду делать коробку для хранения инструментов. Посмотрим, получится, не получится. У меня есть доски, вот, посвященные отдельно кораблик. Do it yourself кораблик. Есть доски, посвященные арт-объектам. У дизайнеров есть такой термин, что, ну не термин, идея, что чем больше ты смотришь картинок, которые тебе как бы нравятся и которые позволяют тебе включать какие-то нейроны в мозгу дополнительные, у тебя больше крутого контента потом получается в голове. Также работает искусственный интеллект. Он как раз смотрит очень много разных работ и картинок, и в итоге генерирует на их основе что-то еще. Майнкрафт, вот у меня есть. По Майнкрафту. Люблю Майнкрафт. О, у меня ребята делали ракеты большие, и есть по ракетам подборочка. Не показывай пока. Хорошо. География. Я очень люблю географию. О, Одиссея разума. Нам там серьезно. Путина с тобой прислали, Федь, в чат. Путина, Владимир Владимирович. Ну, очень много всего у меня еще есть. Еще я очень люблю вот картонные всякие конструкции, не знаю, нам, мы хотели сделать большое картонное сражение, но карантин нам все подпортит. Тони Старк? Тони Старк есть там.
Ну что, вопросы есть? Нет, только Владимир Владимирович присылает. Ну, все. Владимир Владимирович. С нами. Мир. Я ухожу. Так, Федь, там начинается опять какая-то дичь в чате. А ты организатор? Что, мне всех удалить из чата? Да нет, мы просто заканчиваем, осталось минуту, поэтому всем пока, начинайте работать. Я думаю, что уже многие начали работать, поэтому... Нет, все еще сидят, смотрят нас, он чай кто-то пьет. Чай я пью. Куда-то он ушел, машинки свои показывает. Ладно, давайте, короче, хорошее такое, развлекаться, работать. Я уже не могу, я уже устал, на самом деле, у меня мозг кипит, работать, пилить вот это опять же. Берегите себя, давайте, до следующей встречи. Пока.